Життя дуже кардинально змінилося після проєкту. Дуже почали. Те, що впізнавати, то звісно, але є дуже гарні, теплі відгуки друзів, які за тебе переживають і хочуть, щоб ти щось в житті добився. Так що життя дуже помінялося. І, до речі, спонсори почали відгукуватися ліпше на те, що я роблю. Так що люди дякують. Друзі є, вони завжди друзі, а ті, які завідують, або їх жаба давить, чи закарпатська, чи українська, то нехай їх задушить та взагалі. Але дзвонили вже з Америки, хочуть, щоб нашим людям спів. Оце тема. Так що скоро йдемо в штати, тут за Україн, ін за ЮСА. Ехала, ехала в поезде москва и со мной в купе ехала девушка прекрасная с дочкой. И она сказала, вы ни в каком случае на проекте не снимаете. Я говорю, да, я снимаю, была Украина. И она такая, блин, классно, я вас, за вас болею. И вот она мне вчера написала ВКонтакте и сказала, что она за меня болеет. Какая прелесть. Моя жизнь изменилась. Так, и мне начали писать полку сообщения. О, как и мне. Пишут мужчины всех возрастов. Всех, абсолютно. О, а 10 не пишут мальчики. мальчики к сожалению, нормальные не пишут, да. Нормальные, пожалуйста. Нормальные мальчики, пожалуйста, объявитесь, да? У меня собирается вот постепенно новый вот такой вот фан-клуб, достаточно молодых, может, таких вот где-то как я, может, чуть младше, постарше людей, которым интересно было это общество. Благодаря проекту у меня есть возможность большей аудитории показывать свою музыку. Зовут на фестивали разные, которым интересна наша группа, моя музыка. Конечно же, моя жизнь изменилась, потому что ничего не говоря, я уже познакомился с Святославом Артуком и работать с ним – это очень хорошо. Но кроме этого, меня узнали в Украине, и это было моей целью, приехал в Украину. Я, очень хотел, чтобы вот в другой стране, в Украине, узнали мою музыку. И вот узнали, кто я такой, какую музыку я делаю, узнали о а моей группе The Bear И вот это было главное для меня. Ну, знаю, и я очень то, знаю, что ответить, когда говорят, что вот, мы за тебя болеем, спасибо, и так далее. Я очень сознаюсь и говорю, о, спасибо огромное. Я хую, даже на украинском уже говорю. Я стал петь лирические песни, Понимаешь? Так и я нашелся в Лиге тоже. Благодаря Святославу Корчуку. Благодаря проекту я единственное, что стал более уверенным в себе. Я, я так уверена в себе. Еще не больше, вообще, как танк. Мне больше всего понравилась ситуация, когда ко мне на привозе подошла женщина, сказала, стоп, И я останавливаюсь, он говорит, уважаю. И идет дальше, все.